Что происходит на тонком плане, когда зеваешь или чихаешь? Прикрывание рта во время зевания имеет ли скрытое значение? Есть мнение, что чихание – это маленькая смерть. Что вы скажете? Но это разные вещи, зевание и чихание. Зевание, когда вам не хватает энергии, вы пытаетесь усиленным способом затянуть из окружающего пространства. Если вы зеваете на открытом месте, где нет людей, там, если вы не можете, и вы никого ее не украдете, то это, в принципе, допустимо. Но если вы зеваете, это означает у вас дефицит ресурса энергии. Как говорил питерский Йоко Рыжов, вы можете сильно потянуться. То есть это тоже подобный эффект дает, может быть, не такой мощный, но дает. Вообще человек должен научиться набирать энергию из естественных источников не таким, скажем так, варварским способом. Заметьте, что животные крайне редко зевают, хотя даже те животные, которые живут с человеком, и у них тоже много проблем, как у человека, особенности генетических мутантов, там типа карманных собачек, они крайне редко зевают, то есть у них подключка, подпитка идет более тонкая, более правильная. Что касается чихания, это когда человек что-то пытается с себя сбросить. Иногда это происходит на полевом уровне, иногда это происходит на физическом уровне. То есть если у вас в нос попала пыль, вы будете чихать, да, и не нужно из этого что-то придумывать. Вы приходите в пыльное помещение, либо поднимаете вещь, которая в пыли, вы при этом чихнули, то есть не нужно это мистифицировать никак. Вот. Бывает, когда чихи, когда человек из себя что-то выкидывает. Ну, это более редкий случай, более редкая ситуация. Но не путайте причину и следствие. То есть зевание – это когда на тонком плане тому, кто обслуживает ваши тонкополевые системы, нужно войти в ваш организм для того, чтобы починить проблему, которую описал Григорий. Например, нехватка энергии по какой-то причине или какая-то любая другая проблема. То есть сначала идет проблема, потом приходят те, кто чинит то, что у вас внутри происходит, и вам приходится открывать рот, чтобы они вошли. То есть зевание – это для того, чтобы в организм вошли те, кто починит то, что у вас сломано. То есть вот такая последовательность.